Базар-вокзал. Голуби и утки. Да, его даже вот так жарко, что вон воробьи тут. И воробьи. Короче говоря, людям тут купаться нельзя. Вот это вот такой пляж специально для птиц Красноярска. Да нет, здесь лежат. Некоторые загорают. Сделали себе тут зону отдыха. Ну и да, и принимают ванны. Ну и тут же водоплавающие птицы. Прекрасно проводят время. Ну вот